Так, сегодня у нас 11 августа, пойдет подготовка у меня к следующему объекту. Загрузили мы Ларгус смесью 20 ведер, порядка 400 килограмм, плюс кирпичей там еще. Так, что тут еще 200, то есть 600 килограмм нагружен, 650 вместе с фурнитурой совсем. Будем делать камин с дверкой. Так, всем привет, сегодня 13 августа, на связи Александр Бушуев. Нахожусь я в деревне Сарапулка. Поселок. В поселке Сарапулка, меня тут корректируют. Да. Значит, мы вышли на камин. Где-то час с небольшим у нас ушел на подготовку. Значит, Матвей там уже кирпич таскает. Изначально заказчики планировали сделать печь с камином. Но тут возникли несколько нюансов. Хотели переместить выход, сделать печки на кухню. По полу. В ту комнату тоже вывести. То есть я пояснил, что так не делают, что нужно все делать с фундамента. А потом, значит, следующий этап размышления был сделать камин под 45 градусов. Тоже я рисовал, проектировал. Получилось так, что какие-то части кладки сползали у нас с фундамента. И в итоге остановились, что делаем просто обычный камин перпендикулярно. Отдельно, не привязывая к камину, на пол кладем подиум с древесником. И заднюю сторону тоже закладываем все это место. Как-то так. Я все настроился, освещение сделал, раствор замешан. Приступаем к кладке. Так, значит, это у нас камин. Здесь фальш-кладка. Сзади уголком, потом перекроем, закроем. Тоже закроем. Дровяник будет такой. Заказчик хотел сэкономить. Внутрь взял один кирпич, снаружи другой. Но кирпич, который получился внутрь на забутовку, он по высоте получился толще. Соответственно, шовчика там практически вообще он минимальный, тоненький. Ну и в итоге сейчас этот ряд уже четвертый. Получился, что он выше периметра будет, поэтому сейчас будем лицевым внутрь закладывать. И не подрезать же нам кирпич. Вот, и, соответственно, в эти щели, в отверстие идет. Технологически выходит тоже очень много раствора. То есть тут ничего вообще абсолютно. Покупаем какой-то кирпич эффективный с какими-то отверстиями. Ничего на самом деле не экономишь. Смысла нету. Значит, закрыли мы наш дровяник, там перекрыли. Сейчас у нас уйдет на ребро кирпич. То есть полностью слой будет сделан на ребро. Позади, значит, второй день работ. Но мы еще не закончили. Еще немножко потрудимся. Значит, здесь у меня щель для дополнительного обдува стекла. Следующий ряд я кладу шамотным. И кладу колосник. Так, сегодня у нас второй день. Будем сейчас поднимать сам портал камина. Так, перекрываем сейчас, значит, камин. Перекрываю сюда уголком. Беру 40-й, 45-й. Сзади будем делать перемычку, набирать. Вот, то есть никогда ничего не трескалось у меня. Каких-то проблем не вызывало. Такое перекрытие. Значит, я в банях. Интересно был момент такой, когда мы разбирали старые банные печки с каминами. Там у них, значит, был не уголок использован, а из жести они загибали. Профиль такой П-образный делали. И на него уже им
клали кирпич, перекрывались. Ну, довольно-таки неплохо тоже получается. То есть мы тоже старый профиль использовали. Значит, еще у нас сегодня 4-й день. Сделал я перемычку, привез. Поставили. Сейчас здесь по высоте кирпич распустим, выровняем. То есть клиент пожелал еще, помимо того, что у нас тут выступ, он еще хочет добавить, как вот снизу подиум такой же наверх. То есть я как бы сказал, что как-то массивно будет, не стилично, как-то так стилистически выглядеть. Ну, в общем, он сказал, хочу. Мы ему сейчас будем делать. Так, значит, у меня между перемычкой и красным кирпичом базальт положен. Те швы потом изнутри ваты каолиновой. Перемычка стоит на растворе. Перемычка у меня получилась, ну, вот, у меня расстояние 87 сантиметров. 6, 7, 8, 9, 12 кирпичей. ШБ пятых. Сейчас у меня ученик дорезает на углы кирпич. Я буду делать клинья и погоним ряд. Так, значит, я сделал верхний еще один подиум. Попробуем. Так, сегодня у нас 5-й день, где-то по 8 часов у нас, да, примерно получается в день рабочих. Значит, сегодня мы начали класть трубу, где-то рядков 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, где-то 7 рядков вот этих вот. Мы сегодня начали уже класть. Вот, грубо говоря, отсюда от потолка полметра. Сейчас покажу, сколько за день мы бахнули сегодня. Вот получается, это здесь 7 рядков. И погнали. Погнали сюда отойти. В общем, вот. 5 сколько? 5-10 ты говорил? Да, 5-10. 5-10. Так, а сейчас мой ученик продемонстрирует, как шатается 6-метровая труба. Давай с криками «Я твою трубу шатал». Я твою трубу шатал, пока ты спал. Всем привет! Сегодня у нас 6-й день, рабочий день. Закончили мы трубу. Труба получилась у нас от камина, от полки. 7,30 получилось. Сейчас покажу, как я гидроизоляцию сделал.